сам пошел мимо меня, спокойно зашел. Я говорю, ты кто такие? Поглядел так, слушай, там меня с краю куратник старый. Зашел туда. Я туда солому накинул, с тех пор он никуда. А как вы первый раз кормили его? Что вы ему давали? Ох, он ел, як не в себе, он, наверное, голодный был месяца. А, ну он был, видно, Он голодный. везде все было, он белое, это все его, слава богу. Да? Хорошо. Он еще говорил, сердце сзади почти нет, там дали ему. А, так он даже в дом заходит А уже. другой дом. Ну никого, Господи, я уже и так привык к ему. Вот когда не хватает, буду искать его где хочешь. Ну, правда, уже нет. Ну, не определили, это девочка или мальчик? Ну, раз пиво не равнуя, значит девочка. Значит, а как назвали? А значит мальчик, если равнуя курам. А назвали Буся? Общее название. Вот, слово Буся. Буся. Можно и назвать.